видео. Вот сейчас специально как бы еду по такой дороге, по не очень. Вот этот вот звук. Сейчас даже свет включу специально. Вот. Сейчас вот на кочках. Ну так, более-менее кочки. Вот. Откуда он идет, я не могу понять, блин. Вот. Откуда вот отсюда? Может, тут сталкивался с этим? Подскажите, пожалуйста, что такое может быть. Вот. Вот. Когда вот немножечко на газ нажимаешь, вот, скрип такой. Вот эту нижнюю часть, подушку, я снимал. Получается, я снимал, короче. И, то есть, не в ней дело. Спинки, не знаю. Я когда садился туда, ну, вообще просто машина стояла. Все там теребил, все трогал. Что-то, блин, не нашел, в чем причина. Единственное, как вариант, с кем-то вместе. Ну, по-моему, я с кем-то даже вместе ездил, как бы этот. С кем-то вместе, короче, ездил. И все равно, как бы, вот этот звук я там не смог найти, там, в чем причина. Вот. Сейчас, я надеюсь, как бы слышно его хорошо. Сейчас я поближе телефон еще подведу. Вот. Блин, телефон садится, камера. Этот. Вспышка. Сейчас окно еще закрою. Вот. Вот даже, блин, на ровной дороге немного подгазовываешь. Вот. Вот, что это за звук? Вот, скрип такой. Может, кто-то сталкивался, может, там какое-то крепление там или что. Именно он оттуда идет, короче, вот с той стороны. Вот. Сейчас вот еще до кочек доеду. Ну, не кочки, а так потихоньку, даже вот потихонечку едешь. То есть, вот, сейчас переезд переезжаю. Вот. Вот, этот звук. То есть, кто сталкивался, как бы это, подскажите, там что такое надо, скрипит или там закрутить, или там какую-то поставить эту заглушку, блин. Как будто кажется, что дверь, блин, не могу понять. Ладно, всем спасибо большое.